Здравствуйте! В эфире передача «Будем вместе». Проблема социального сиротства является наиболее сложной и болезненной. Большинство детей, воспитывающихся в детских домах, социальные сироты. Они теряют своих родных, ощущая одиночество и пустоту. И очень важно в этот момент им помочь найти близких, опору и уверенность в жизни. В прошлом году героями нашей передачи стала приемная семья Григорьевых из Усть-Алданского улуса. Саина Егоровна и Сергей Сергеевич воспитывают 10 детей, 6 из которых приемные. Один из сыновей, Олег, пришел к Григорьевым из детского дома и, благодаря любви и заботе приемных родителей, принял семью как свою. Папам Сергей Сергеевичтен, онна мамам Саина Егоровна. Бихи бирге тарабыта семья бутгар оновут. Оны бара ишөйдү колоровут. Онна эйлахтык. Олег живет в приемной семье 5-й год, воспринимая сестер и братьев и приемных родителей как родных. Я аэробику, фитнес-аэробику люблю, хип-хопы всякие, брейк-данс, восточные танцы люблю, моду люблю показывать. Я очень много что люблю танцевать. И пою. Я люблю якутские песни и русские. И всегда народные песни пою. Народные? Да, народные. Можешь что-нибудь исполнить? Да. 4 года назад в нашей передаче мы показали 12-летнюю Аллу, воспитывающуюся в одном из детских домов. Ходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Снимая Аллу и Олега в разных местах, мы не предполагали, что ждет наших героев, какой подарок им преподнесет судьба. Оказалось, что Алла и Олег – родные сестра и брат, волею судьбы разлученные еще в детстве. Здравствуйте. Ну, я помню его, вспоминала его так частями в памяти. Потом, когда вырасту, думала, найду его вот. В социальных сетях искала постоянно, там не было, но все равно я потом надеялась, что найду его. И мне Сарглан Афанасьевна помогла. Олега Кожедува я знала еще с Балактахского детского дома. Я помню его очень маленьким мальчиком. Он учился в агрошколе. И он мне очень запомнился своей какой-то вот яркостью, да, он очень такой разговорчивый, работящий, трудолюбивый мальчик был, и я его запомнила. И когда вот Алла к нам осенью пришла, мне вот фамилия Кожедув, это же очень редкая фамилия, я у Аллы спросила: Олег Кожедув, кто тебе? Алла сразу так обрадовалась: а вы, говорит, откуда его знаете? Я говорю, знаю его. И она мне попросила: а вы можете мне найти его? И тогда я вот написала Надежде Афанасьевне, она мне сразу отправила адрес и телефон Саины, и я вышла на Саину. Саина тоже очень обрадовалась, и вот состоялась долгожданная встреча. Вот когда Сарглан Афанасьевна мне написала о том, что вот Алла очень хочет познакомиться с братом, я, конечно, очень обрадовалась, но, с одной стороны, тоже насторожилась. Потому что неизвестность это тоже настораживает. Мы же не знаем, какая Алла. Мы уже Олега знаем, уже под себя как бы уже воспитывали. А вот Аллу не знали, как она будет повлиять на нашего сына. Поэтому подумали вместе с мужем и решили, что все-таки родная кровь. В будущем, во взрослой жизни Олег все равно должен знать свою семью, свою кровную, да, родословную, как сестра же родная. Вот. А вот познакомившись с Аллой, очень обрадовалась. Девушка очень хорошая, открытая, отзывчивая, очень хорошо учится. Я сейчас думаю, что она будет очень хорошо повлиять на Олега.
вот мотивировать на учебу именно. Жибин көрсөн үрдім. Билге тірі өте жиддам шөй. Кетер етім. Улаттықпыны көрсөк бүттін. Үрбітім. Санаутым. У нас есть отдел жизнеустройства. Они поэтому стараются вот поддерживать связь детей со своими братьями, сестрами, по возможности родителями. Поэтому у нас, бывают такие, не часто, к сожалению, да, но бывают такие встречи. Вот то, что вот Алла у нас встретила своего брата через долгих 10 лет, эта дорога была, конечно, разной, и я им желаю, конечно, чтобы они всегда держались друг за друга, были друг за друга, для друга примером, учились друг у друга, да, и всегда поддерживали друг друга, потому что в жизни это очень важно. Благодаря отзывчивости и неравнодушию Саргыланы Афанасьевны, доброте Саины Егоровны, Алла и Олег, не видевшиеся 10 лет, обрели друг друга. Мы надеемся, что теперь они будут идти по жизни вместе, больше не теряясь и чувствуя поддержку близких и наставников. Социальное сиротство – явление, когда дети остаются без попечения при живых родителях. Как правило, это происходит в социально неблагополучных семьях, нуждающихся в своевременном контроле. И большую работу здесь проводит отдел по делам несовершеннолетних полиции города Якутска. Основной нашей работы как раз и является профилактика. Мы проводим еженедельные профилактические рейды, где принимают участие общественные организации, руководители министерств, ведомств, а также, естественно, сотрудники полиции. Также мы проводим большую работу с детьми и родителями, которые у нас состоят на профилактическом учете. Лето у нас горячая пора, скажем так, в прямом и переносном смысле. У нас сейчас в настоящее время идет профильная смена в лагере «Кистиль» для трудных подростков. Предстоит еще профильная смена в лагере «Родничок». Проходит у нас как раз разгар фестиваля «Летний позитив», где у нас есть военно-спортивные игры, таежные герои, велоэстафета, интеллектуальная игра «Квиз», веселые старты. Необходимо, конечно же, усиливать ответственность родителей. Знаете, в чем большая проблема? Дело в нашем, скажем так, мягкости наказания возможно. Вот сейчас за неисполнение родительских обязанностей у нас максимальный штраф составляет всего лишь 500 рублей. Минимальный штраф 100 рублей. И это, конечно, не та мера, которая позволит родителям с большей ответственностью относиться к своим обязанностям. Сотрудники полиции стараются не только выявлять, скажем так, правонарушения преступлений, но и сопровождать ими, помогать им. Потому что не всегда бывает так, что родители бросают детей своих на произвол. Всегда этому сопутствуют какие-то обстоятельства. Бывает горе в семье, что-то случилось. Родители расступились, но они всегда могут сделать шаг назад и взять обратно своего ребенка. Сейчас у нас не ставится сразу вопрос лишения родительских прав. Первые, вторые случаи мы стараемся наблюдать. Если ребенка забрали из семьи, реабилитационный центр, либо временно он помещен в реабилитационное учреждение, мы всегда стараемся взаимодействовать с ним. Приходит ли родитель, встречается ли с ребенком, звонит ли. Скажем так, в половине случаев действительно это так. Родитель волнуется за ребенка, хочет его забрать. Но остальная половина, да, бывает так, что ребенок абсолютно остается один. Ну и последний вопрос. Вот куда обращаться гражданам, если видят, что ребенок находится в социально опасном положении? По каким телефонам? Когда вы видите, что ребенок в опасности или вы подозреваете какую-то ситуацию, звоните по телефону 102. Это наш оператор 02, немного видоизменился номер 102. А также есть горячая линия 123. Это горячая линия, ребенок находится в опасности. Мы продолжаем знакомить вас с детьми, которым нужна семья. Знакомьтесь, Мунира. Ты любишь поливать цветы? Да, я за ними ухаживаю. Каждый день ухаживаешь, да? У нас еще есть теплица. Там тоже очень много цветов, всяких растений.
Мы каждые выходные, там неделю 3-4 раза ходим, там поливаем, все топим. Там вкус смородины посадили. А что выращиваете в теплице? Много чего, огурцы, помидоры, там, ну и цветы для красоты везде. А так там редиски, морковки на грядках, картошки. Здесь я нахожусь около 6 месяцев, и мне здесь нравится. За это время я успела влиться в коллектив и стать членом детского единого движения. Я там заместитель председателя. У нас очень много акций. Недавно ездили в Артек, в Дом ветеранов. И выступали там с концертом и дарили свои подарки, сделанные своими руками. Ну, а так мы выступаем в разных конкурсах почти всегда. Всегда нас зовут с танцами, с песнями. И все удачно. Мунира с удовольствием участвует во всех мероприятиях центра, занимается в спортивной секции легкой атлетики. Добрая и открытая, она легко устанавливает контакты со сверстниками, помогает и обучает младших детей тому, что умеет сама. Мунира с энтузиазмом берется за разные дела. Любит поговорить по душам. Девочка нуждается во внимании и поддержке взрослых. Работу по профилактике социального сиротства в подготовке подрастающего поколения к ответственному родительству необходимо начинать с формирования позитивных родительских установок, которые способствовали бы формированию правильного подхода к созданию семьи. Мы встретимся с вами в новом сезоне осенью. Всего вам доброго. До свидания.